На берегу Великой Волги живет и трудится чувашский народ. Народ со своей интересной историей, своими обычаями, самобытной культурой. Бережно хранят в Чувашском крае память о своем прошлом. Нет будущего у народа, который не помнит о своем прошлом, гласит чувашская народная пословица. Мы, учащиеся Тойсинской средней школы Батаревского района Чувашской республики, с радостью принимаем участие в акции «Моя любимая сказка» в рамках проекта «Культура для школьников» и предлагаем вам послушать чувашские народные сказки. Чувашская народная сказка «Лиса плясунья». Один старик принес из леса живую лису и говорит старухе: «Брось-ка в печь мою старую шапку, я тут кое-что на новую принес. Вот, посмотри», и вытащил из мешка лисицу. Старуха как раз топила печку и, увидев лису, бросила старую шапку мужа в огонь. А старик говорит лисе: «Прежде чем я тебя опущу на шапку, спляши, лисичка-сестричка, повесели нас со старухой». Бедная лисичка глядит на нож, на старика со старухой и сидит ни жива, ни мертва. Взглянула в окно, увидела дорогу в поле, а за полем лес. Только как убежишь в этот лес? А старик уже и нож наточил. «Пляши, лисичка, не то зарежу». «Я бы сплясала», — ответила лиса, «но у меня нету хорошего платья, а без платья что за пляска?» Старуха достала из сундука свое девичье платье, нарядила в него лисичку, а та посматривает на свой наряд, любуется, а плясать не торопится. «Что же не пляшешь, сестрица?» — спрашивает старик. «Я бы сплясала», — отвечает лиса, «да у меня нет хушпу на голове». Старик со старухой надели на голову лисы хушпу, она и теперь на украшение смотрит, однако же плясать не пляшет. Тогда старик со старухой в один голос: «Хватит любоваться, эта лисица, пляши, почему не пляшешь?» «А у меня, разве не видите, на шее маниста нет?» — отвечает лиса. Повесила ей на шею старуха и свое манисто. Не пляшет лиса. Надо было еще и браслеты, и когда только дали ей и браслеты, повеселела, вышла на середину избы, на задние лапы встала. Старик достал гусли, заиграл, лисица в пляс пустилась. Сначала тихо, медленно прошла по кругу, а потом все быстрее и быстрее. Только нарядное платье мелькает, да хушпу с манистом позванивают. Старуха и про печь забыла. Глядит на лисью пляску, да в ладоши хлопает. «А ну, ходи веселей, лисичка-сестричка!» Подбадривает плясунью и старик, и чуть ли не сам готов вместе с ней в пляс пуститься. Что только не выделывала, какие веселые колена лисица не выделывала. Глядят старик со старухой, не наглядятся. Жарко стало плясунья. Она и говорит: «Чтобы дверь была открыта и окно чтоб не закрыто». Старуха тут же кинулась дверь открывать, а старик открыл окно. Жалко, что ли? Лишь бы лисичка-сестричка веселей плясала. А лисичка еще немного попрыгала, поплясала, да юрк в открытую дверь. Только ее старик со старухой и видели. И остался старик без шапки. Старая в печке сгорела, а новая в лес ушла.